Господа, ежели вы устали от песен, можете послушать стихотворение, которое называется «Сон Петербург». И снова сон. Сон Петербург. Де-факто с ним знаком. Утопленник и демиург. Окно со сквозняком. Вот тусклый свет гнилых болот мерцает сквозь асфальт, и тени на этап толпой, обоз на Бухенвальд ведут, бредут и исчезают в черновиках своей души. Здесь только пьяным быть все знают, жить как во сне, в котором вши грызут, бросаются на глянец, топор и фига за углом. Сон Петербург, сон самозванец, мастеровой всяк босяком, а прежние забиты в землю на глубину сибирских древ. Дела их рук я вижу, внемлю фундаменту под город блеф. Туман, рассвет и мукарету на край карьера за луной. Красавец город, спору нету с атлантами под мостовой.